строительство нового детского сада на Твардовского не заморозят. В этом уверены депутаты Балашихи. Сети, как я сказал, на этой неделе начинают, соответственно, будет подано тепло. Объект в любом случае уже не будет, когда подключение тепла идет, контур закрыт, он не будет заморожен. Закрытый тепловой контур – результат работ по защите здания от любых погодных явлений. Это возведение стен, гидроизоляция кровли, монтаж окон и дверей. Заморозить стройку на этом этапе можно, но с большими финансовыми потерями для застройщика. Строительство детского сада идет уже третий месяц. Выполнено 40% всех работ. Контракт заканчивается в 2020 году. Стоимость контракта составляет 100,9 миллиона из федеральных бюджетных средств. Оплачено порядка 40%. Работы ведутся, продолжаем. На площадке работы 2 единицы техники и порядка 35 рабочих. Стройку не останавливают даже ночью, несмотря на жалобы жителей. Это цена быстрого строительства соцобъекта в рамках нацпроекта «Демография». Открыть детский сад обещают к началу декабря. — 27 школ из Балашихи вошли в список лучших образовательных учреждений Подмосковья. 55-м стал лицей из Ольгина. Балашихинский лицей на проспекте Ленина занял 65-е место. Строчкой ниже средняя школа номер 5 на Носовихинском шоссе. Гимназия номер 1 из Железнодорожного на 86-м месте. А гимназия номер 1 имени Баландина расположилась на 88-й строчке. В общий список вошли 512 школ Московской области. 79 региональных дорог отремонтировали по просьбам жителей в Подмосковье. Протяженность обновленных участков составила более 260 километров. С применением износоустойчивой асфальтобетонной смеси отремонтировали 32 дороги. В Балашихе это был участок Носовихинского шоссе с 16 по 17 километр. Вылетная магистраль – одна из основных по направлению в Москву. Интенсивность движения на отремонтированном участке – 7000 машин в сутки.